Да ладно. Все, я одеваю обратно. Блять, пальцы это вообще легко терять. Особенно если пальцы худеют. Вообще, ты меня на видео снимаешь, да? Угу. Если хотите быть таким же, как я, да? Любимым? Отбитым и харизматичным, пейте сок любимый. Они мне сегодня заплатили, поэтому я их пью. Пока. Здоров, чувак. Здорово. Как дела? Что делаешь? Капусту ем. Ты что, заяц? Не. Просто капусты захотелось. В 3 часа ночи. В лесу. В лесу захотелось. Капусты. Я влюблен барсука. Ты еще рекламируешь. Сейчас рекламируешь капусту. Нет, я рекламирую самые большие выплаты, самые быстрые выплаты. 1xbet. Подключайтесь, и вы всегда будете с нами. Сейчас идет чемпионат мира по футболу. Не упустите. И теперь 1xbet. Давай. 1xbet. Ты богатый чувак. Вон у тебя сколько капусты. Ну, блядь, это пресно. Да вырубай уже дальше, неинтересно, правда, я тебе говорю, Жек. Не свети на меня. Открой один глаз. Ну не свети на меня. Посмотри. Один раз посмотри. Да пусть. Ребята, всем пока. Меня, блядь, изнасилуют, походу, сегодня. Кто тебя сегодня Да изнасиловал? ты, может, блядь. Нихуя ты Да ебать. хуй тебя знает, блядь. Ебать ты тип. Ебать.